Ребят, вот и первая посылочка с чехлом отправляется Драгичем. Сейчас не знаю, правда, как там Европочта по временному графику работает. Но скажу вам то, что человек заказал накладочку на 16 и будет уже с оранжевой накладкой, как будто он с 17-м айфоном. Ну, хорошее решение, честно, прикольно смотрится, классно сидит, защищает блок камер. Считай, получается чехол за 20 рублей. Причем хороший чехол за 20 рублей. Блок камер защиты обходится 15 рублей, если защищать отдельно стекла. Поэтому всем добро пожаловать в Бресте, на Волгоградской, вот там. Есть такие накладки в наличии. На связи.